Вітаю вас, друзі. Ви на каналі ПМК Політика Музика Книги. І мерзені звіри, рухаючись силою свого володаря, вступили на нашу землю, щоб вбивати і відбирати чуже. Тебе не вже ніхто. Вони захоплювали наші землі і руйнували наші оселі. Осіпаки свого володаря, ті самі їх мальчики, принесли страшне горе на багато поколінь уперед. <світ> Були і ті, хто обирався. Українці не лише дали по зубам загарбнику, вони й далі стоять незламні, боронячи свій край і свої родини. Час. Час минав. І куди зникло бахвальство орків? Все, плюс красавця, красавця парі. Їх звіряча натура відчула біль і страждання, які завдавали нам. Служачи темному володарю, вони не відмовилися від амбіцій нашої загибелі. Їм просто буває дуже страшно. Все уїдем в чорних мішках. Я прошел столько, по стоким трупам. Это жесть. Наше командование, пидорасы ебаные. Контракт подписал ты для них просто мясо. Просто дерьмо и все. Они думают только о себе, а о нас они а им хуй до нас. Мирнов Алексей Валерьевич. С Иркутска. Вызвал Ивак. ГВК нету, связи тоже не стало, на запросы никто не отвечает, здесь только двухсотые, было больше двадцати человек, я остался один, эти пидорцы забыли про нас, наше командование, смотрите пацаны сами, я вот этих пацанов не знаю, вот смотрите, что с нами стало. Вот это вот Жека. Я с ним был в одной учебке. Но этого я тоже не знаю. Так что, пацаны, не идите сюда, на Украину, на воевать. Не наша эта война. Подумайте о своих семьях, о детях, о своих. Как вы их любите. Все уедем в черных мешках. Я прошел столько, по стоким трупам. Это жесть. Наше командование, федерации ебаные, им похуй до нас. Контракт подписал ты для них, просто мясо, просто дерьмо и все. Они думают только о себе, а о нас, им похуй до нас. Что со мной будет, я тоже такой же, наверное, буду. Повезло, короче, вот вовремя блять, вышел на улицу, блядь, с просунья, вот смотри, вот она веревка, блядь. Кое-как, блядь, поднял его, вытащил, блядь, вот он, лежит. Брат, подскажи, я тебя прошу. подскажи, можешь чем-то ему помочь? Бля. Вся группа у него ушла, он тоже решил уйти, бля, за своей группой. Я не знаю, чем ему помочь. Если есть какие-то врачи или чем-то, хоть не знаю, короче, ждем, да. Брат, также я тоже жду помощи. Я не знаю здесь, как что делать. Короче, буду рад, если хоть чем-то да, поможешь. Брат. Бля. бля, действительно, вот человек, я не знаю сейчас, как его и, и как с ним быть, бля, как его успокаивать. За ним сейчас надо, бля, смотреть. Давай обратно на связи, я тебя, я тебя очень прошу. Жду помощи. Нам точно уже час. Ми виконуємо таємне доручення і не перешкоджати нам в інтересах тих, хто вирішив протистояти ворогові? Ворогові? Думаю, його відчуття обов'язку було не меншим за твоє. Тобі не цікаво, як його звати, звідки він прибув? І чи був він справді злим у своєму серці? Яка брехня чи загрози завели його в цей далекий похід від дому, якщо він вирішив не лишатися там у мирі? 15 лет написал контракт 18 было здоровье сейчас нету нога кривая операцию не хотят делать я ну меня хотели обнулить вот здесь получается порезы ну вот этот палец вообще не сгибается до, до конца Но, ну, не, не хотят ничего не опираться на ногу ничего делать просто вот так вот вот все еще важнее забота о жизни и здоровье наших ребят, которые воюют на фронте. Я побежал с госпиталя с типом. побежала, а я назад решил вернуться. Сейчас в яму хотят закинуть. Язва в лутка появилась. Вот такой ненужный я стал. Как было здоровье Российской Федерации. Мне очень больно. Пожалуйста, помогите мне. Мама, я Что? С... Я тебя люблю. И прости меня то что вот такого вот я не знаю что у меня дальше ждет яма там или все что-то мам ты знаешь всегда любил прости меня пожалуйста люди надеюсь покажут тебе прости меня мам, пожалуйста пожалуйста, услышь. Хозяинный друг. Меня не хотят просто списывать. То, что я за желудка кровь отплевываюсь. Они пишут, что, что он все нормально, что Годин По сравнению, нога вся кривая. Срослось неправильно, Они даже операции не хотят делать. Говорят, то, что ходит. Я даже сначала вот сейчас убежал, сейчас буду такси и обратно поеду, они меня в яму закинут, а там не сбивать будут или что, или обгулят, как хотели это сделать. Где вообще законы, я не знаю. Устал от всего. Люди прошу, помогите. Просто дурак, 18 лет, подписал контракт. Теперь просто страдаю. Невже в вашому серці з'явились жалість до ворога? Просто йому зараз не переливки? Допомагай краще нашим оборонцям, нашим людям, що у скруті, жалій тих, хто потерпає від поранень і злиднів через війну, наших дітей, у майбутнє, яких так по варварські, по звірячому увірвався руський мир. Ті самі руські люди, від яких нічого не завісить? Може бути гербера. Багато разів нам передавалося, на Пам'ятай, чужинець, тут господар, українець. Дякую за перегляди, друзі. Підтримуємо наше військо. Нехай Бог буде з вами. До зустрічі!